Привет. Сегодня у нас Subaru Outback 2011 года. Сегодня тема нашего видео необычная, мало обычно, наверное, говорят и обслуживают. Это шарнир равных угловых скоростей, шрус или граната в простонародье. Обычно, как только захрустело, их меняют. Но в данном случае появились первые такие симптомы, которые сложно было определить, то ли это шрус, то ли редуктор, то ли сама коробка вариаторная. Появились легкие щелчки, причем именно где-то при торможении и иногда изредка, что было очень сложно поймать, в повороте. Легкие тоже похрустывания. Сейчас мы чуть позже покажем. Сняли привод, убрали старую смазку, сняли пыльник. Вот, и будем делать профилактику шарнира равных угловых скоростей. Не забываем подписываться на наш канал. В этом месте, как раз если съемка у нас, конечно, не столь качественная, как хотелось бы, но насколько позволяет, видно, что здесь у нас появилась выработка. И смазка уже устарела, видимо, свои свойства не выполняла и пленку не образовывала. Ну, в общем-то, и неудивительно, пробег автомобиля 180 тысяч, это если он не скрученный, а может быть и 200. Поэтому появились такие вот выработки, задиры. И, соответственно, есть такие же на шариках на самих. И вот когда попадала выработка с шарика на выработку в сепараторе, соответственно, и появлялся этот звук. Он очень периодичный был, сложно его понять, поймать его было нерегулярный. И можно было придумывать различные вещи, редуктор это или коробка искать. Но вот решили пойти по пути наименьшего сопротивления и разобрать шрус, разобраться, что же с ним происходит. Решили мы оставить, не менять этот шрус, учитывая возраст, решили поэкспериментировать, нанести, помыть, новую смазку для шрус набить и добавим туда профгель для восстановления поверхности, компенсации износа, профгель от финского бренда RVS Master. И в дальнейшем посмотрим, понаблюдаем, что у нас будет происходить. Ну и, конечно, хотелось бы сказать, что все-таки шрузы достаточно дорогие, но если не брать китайские, те, которые там в районе нескольких тысяч, а если мы берем какие-то приличные HDK или же оригинальные, то это будет достаточно дорого. Поэтому такую профилактику по снятию привода, разборке шруза и набивке новой смазки, наверное, рекомендуется где-нибудь делать в пробеге, ну так навскидку от 80 до 120 тысяч километров, наверное, стоит задумываться, потому что 180 уже есть выработка, поэтому, чтобы не было выработки и продлить срок как минимум, наверное, раза в полтора-два, проще потратить все-таки деньги и сделать профилактику таким образом. На этом все. Не забываем подписываться на наш канал, ставить лайки.